Поехали, буду показывать вам слайд-шоу и комментировать. На этих кадрах мы наблюдаем, как я уже начал переделывать ванную комнату, заливать немножко пол и устанавливать на кирпичи душевой поддон. И да, это обычный пластиковый сайдинг, но быстро, дешево и красиво. Электрика, здравствуйте. Витя Коржик просто ювелир, делал ее из такого состояния, и моя достопримечательность в квартире — это люстра, которая сделана из коробки из-под печенья в виде паука из остатков проводов. Люблю, обожаю. Остатками фанеры гипсокартона зашивали стены, и пакетами Бургер Кинга мы затыкивали дырки, потому что уже не оставалось монтажной пены. Получилось, кстати, идеально ровно. Ну и, конечно же, шлифовка полов, установка кухни, электрики, но уже слишком длинное видео, поэтому в следующей части покажу, что получилось.